Республику Коми с частным визитом посетил генеральный консул Польши в Санкт-Петербурге Гжегош Слюбовски. Цель его неофициальной поездки не раскрывается. Скорее всего, наш регион стал ему интересен в связи с историей ГУЛАГа и ссыльных поляках. По крайней мере, в октябре 2021 года он приезжал именно по этой причине. Возлагал цветы жертвам политических репрессий. Тогда же обсуждал с общественниками Коми вопрос об установлении памятника погибшим полякам. Свои вопросы генконсулу, в том числе о судьбе памятников советским солдатам, которые регулярно сносят в Польше, сегодня задал Эдуард Бушуев. Ответов, как и ожидалось, не получил. Гжегош, меня зовут Эдуард Бушуев из телеканала «Юрган», республиканского телевизионного канала. Хотел бы с вами поговорить. Есть у вас минутка у нас? Нет, спасибо. Цель вашего визита – Сыктывкар просто. Интересно, зачем вы приехали сюда? Не расскажете? По репрессированным полякам приехали? Зачем приехали? Не хотите с нами разговаривать? Гжегош, зачем вы бегаете? Вы лицо публично представляете свою страну в нашей стране. Зачем бы нам с вами поговорить? Вы нас упорно игнорируете, я смотрю, да? Почему ваш визит неофициальный? Гжегош, по поводу памятников Польши советским солдатам, свою позицию тоже, наверное, не сможете отразить? Ваше личное мнение по поводу этого? Которые воевали за вашу страну и 600 тысяч положили, освобождая Польшу совместно с армией Людова. Нет ничего нам сказать и рассказать? Фу, да вам побегать приходится еще. Да, Гжегош. Говорили, что европейцы очень толерантные и свободомыслящие люди. А с нами поговорить не хотите? Ну, счастливого возвращения в Польшу, если проживаете. Всего хорошего. До свидания. Генконсульство Польши в Санкт-Петербурге уже не первый раз засветилось в Коми в негативном ключе. В 2017 году они отправили в дар Сыктывкарскому госуниверситету книги сомнительного содержания. Сначала под авторством Эвы Курелюк с явной пропагандой гомосексуализма, а затем русофобскую версию истории Второй мировой войны и ее последствий, где Советский Союз приравняли нацистской Германии, полностью обесценили подвиг советского народа и, наоборот, чересчур превознесли вклад в победу западных союзников, особенно США. Похожие эксперименты над общественным сознанием были проведены весьма успешно на Украине, с известными для всех печальными последствиями. Поэтому в России о памятниках даже не своих заботятся, а в Европе равняют с землей.